Добрый день! Сейчас хотели бы показать, как происходит вторая закладка дров. Печь с электронной системой управления Smart Control. На данный момент выставлен третий режим. В помещении 24 градуса. Температура отходящих газов 330-329. То есть говорит о том, что дрова прогорают, можно подложить дополнительно. При открывании двери начинает срабатывать датчик, который активизирует первичное горение, то есть первичную подачу воздуха в большом объеме. Это обеспечивает, во-первых, меньший выход газов в помещение, не будет задымленности, и активный раздув. То есть вам не надо никакие заслонки трогать, ничего регулировать. В этом и преимущество автоматики. Система распознает, что была заложена закладка дров и начинает активно разжигать эти дрова. Как сейчас увидите, что она начнет увеличивать автоматически подачу воздуха. Температура отходящих газов резко упала до 300 градусов. Как только дровишка схватится, автоматика распознает, что все хорошо разгорелось, и автоматически понизит температуру. Так называемый круиз-контроль. Просто как раз 2-3. Не надо постоянно что-то менять, не надо менять режимы. Просто подкладываете и наблюдаете за красивым горением. И получаете максимальное КПД, красивейшее горение. Минимальный расход дров по отношению к обычной классической печи с ручной регулировкой. Данные печи экономят до 50% дров. То есть тут может гореть одна дровишка, в обычной печи это может быть 2-3, чтобы получить такое же КПД.